Днями у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулася презентація першого мультимедійного проекту Козацьке фехтування Погляд крізь віки він є унікальним не тільки через свій непересічний підхід до висвітлення історичних фактів, а й через теми, до яких звертаються автори. У нас представлено шість видів відоморуже. Це, звісно, же сабля, просто символ козацтва. Мы не могли никак ее обойти, но по сути дела основа нашего альбома это сабельное фехтование. Основа нашей практики это тоже сабельное фехтование. Потом у нас есть работа с ятаганом. Она характерна, вот если у нас костюмы середины 17 века, то ятаган уже появляется в 18 веке. Но казачество еще застает его, то есть даже до ликвидации сечи уже етаган используется. Очень хорошо использовать его. Очень интересно им э, выполнять съемы. Это вот как раз изюминка нашего альбома, изюминка нашей фехтовальной системы. Далее. Мы использовали такие виды оружия, как пика. Это традиционное оружие с древнейших времен до плоти 20 века. Это такое знаковое оружие. Что еще? Мы использовали нож без ножа, само собой, никуда. Нож, по сути, без изменений дожил до наших дней. Техника фактически не менялась. Далее у нас есть экзотическое оружие для казачества. В принципе, оно теоретически могло использоваться. Мы допускаем, что могло использоваться казаками в том числе. Утверждать, что это казачье оружие, я не берусь. Это не казачье оружие. Первое, это боевой топорик двулопастный. Это оружие мусульманского ордена бекташей, дервиши Это военное духовенство, которое сопровождало войско султана и янычар во всех военных походах. У нас такие топорики в фондах музея есть, нам очень интересно было, как они работают. Работают действительно они любопытно, и как есть страничка в альбоме, посвященная этому оружию. И, несомненно, казаки сталкивались на войне. В любом случае, однозначно сталкивались. Вопрос, любили ли это оружие, было ли оно типичным, нет, не было. И алибарда, европейская алибарда, которая уже, вот если в 16 веке она еще использовалась достаточно активно, как оружие прежде всего, то в 17 веке, в нашем любимом, она уже была характерна для гвардии во дворцах, для охраны и для командного состава унтер-офицеров европейских армий, как знак отличия. Тобто, по суті, вона не втратила ще бойове примінення, але вона вже була достаточно борочений, парадно оформленной. Такую, именно такую ми использовали в нашому альбомі. Над створенням проєкту працювало шість чоловік. Для того, щоб висвітлити тему максимально детально, до роботи над ним були запрошені фахівці музею, військові та історичні реконструктори. Кожен мав змогу привнести своє бачення. Говоря Говорять ну, вот цим вопросом питання... К сожалению, занимались историки, далекие от практических, скажем, ну, не имеющие практических навыков. Это значит, что если человек не имеет практических навыков, если он этого не видел, не пробовал, то ему сложно получить правильное представление и тем более рассказать об этом правильно. По этой причине, вот, собственно говоря, мы беремся. У нас, кроме того, что есть историческое, скажем, образование, ну если говорить мне, у нас есть еще и навыки. Проєкт складається з двох частин. Першу дослідники приплатили основним фехтувальним рухам, що були притаманні воякам цієї доби. Для цього автори вивчили чимало матеріалу стосовно не тільки самого фехтування, а й технік козачого рукопашного бою. «У прошлом році ми розробляли програму для заказу повітряних сил для дальнішого відрізання ворожових сіл. это у нас в этом году выходит наставление по физической подготовке, где будет раздел рукопашный бой. Но этот раздел очень сложный, поэтому его еще будут года два или три дорабатывать. И у нас в Николаеве провелся первый эксперимент. И в этом эксперименте мы плодотворно так поработали, доработали программу по рукопашному бою непосредственно для поветерных сил. Столкнулись мы с чем? Когда мы разрабатывали эту программу, мы поднимали очень много старых литературных источников, мы поднимали 17 век, 18 век, нашли очень много книг именно того периода. И что самое интересное, нам понравилось и что мы там оттуда взяли. Ну, во-первых, в те времена, как раз 17 век, пошло бурное развитие владения саблей. Наши украинцы, наши предки. В то время считались очень искусными воинами. Практически они воевали ну, не во всей Европе, во многих странах воевали и считались одними из самых лучших. И мы просматривали их технику владения оружием. Вот, например, если взять работу с ножом, она ничем не изменилась по сегодняшний день. Нож как был, так и остался. Там основное, что в этой работе, что можно сказать, что все боевые действия исходят от самого оружия непосредственно. Так как у нас оружие, оно, естественно, видоизменилось, но, например, такие виды оружия, как вот лопатка, да, вот, владение саперной лопаткой, оно практически даже похоже с саблей. Мы брали саблю, смотрели э, снимки, не снимки, рисунки, описание работы саблей. И в некоторых моментах они даже очень похожи, и мы вот эти вот мелкие нюансы мы взяли именно от 17 века. Ось кілька рухів, які були перетамані козацькому фехтуванні 17 століття. Друга часть проекту была присвящена амуниции и костюму тогочасних вояків. Я представляю собой типичный пример такого казака реєстровця, Киевского реестрового казачьего полка. Значит, характерное отличие э, обмундирование Киевского реєстровця, это жупан из черного сукна. Черное сукно поставлялось, это был один из договоров на службе польского короля, то есть платили деньгами, 2,5 гроша в день получал казак-реестровец и отрез 6 черного это голландская либо могло быть темно-темно-синее. значит я одет поверх жукана, на мне накинута делия. это значит типа дождевика накидки такой вот, вот с коротким рукавом, Видите, что с коротким, с коротким рукавом она застегивается на три пуговицы вот она украшена значит я сверху обычно значит накид... пришивалась какая-нибудь шкура для защиты от дождя вот, и сзади вот характерный есть такой разрез для ношения сап просторный кафтан, зауженный на талии, рукав свободен значит, подмышкой, свободен в локте, заужен здесь. Для чего это нужно было? Это для того, чтобы удобно цеплять защитные, значит, такие вот доспешные карбаши, значит, металлические научные пластины, это для того, чтобы рука была, скажем так, стянута, чтобы было удобно работать саблей, фехтовать. Вот. Значит, застегивается на три пуговицы, это все с большим разрезом. Пуговицы лились из оловянно-свинцового сплава, значит, как правило, использовали круглые. Для чего? Потому что это был как бы еще один запас, то есть у меня закончили, закончился свинец, закончились пули, я могу просто оторвать пуговицу, забить ее в ствол, она кругленькая и выстрелить. Далее, значит, из одежды это шапка, Шапка, значит, с характерной, значит, она тоже суконная, с э, оторочкой из меха, в данном случае отчина, с характерным вот таким вот разрезом и швы. То есть шапки могли быть либо просто круглые, либо, значит, длинным шовом. Э, сапоги, значит, поскольку я за кресту, это я как, как рыцарь, значит, я обязан ходить в сапогах, поскольку, значит, ну, это, сказать, соответствует моему рану. Естественно, э, шаровары. Шаровары, причем таки, такого типа, они Зауженные, то есть они широкие здесь и зауженные для того, чтобы легко было, можно было заправлять их в голенище сапог. И под тем самым у меня вышиванка, значит, вот такой вышивку. Нижний пояс, это так называемый широкий кольчужный пояс, засекивающийся на 4, э, на 4 тесенки него повязан пояс тканы, это тогда считалось обязательно, то есть мужчина без такого пояса, считаю, как бы носить его считалось непристойным, то есть ходить без пояса такого. Тогда к него сабельный пояс. На сабельном поясе, значит, здесь у меня э, вся моя основная амуниция. Естественно, сабля, как, э, символ, значит, э, чести, космонавтства и шляхетства казака-реестровца. Э, кошелек, э, такой малый кошель поясной, значит, для всевозможной амуниции я храню здесь фитиль, Помимо, значит причиндалы для чистки мушкета, вот далее у меня, естественно, у каждого казака-реестровца была ложка. Ложка носилась на поясе, вырезана из дуба, Значит, сделана по образцу из музея под Берестечком. То есть это вот сделано по реальному образцу. Вот дубовая ложка хранилась всегда, то есть у каждого была своя индивидуальная ложка, хранилась она всегда на поясе. Далее идет на поясе, Значит, это такой крюк, рак для сабли. для чего это нужно значит, во первых я могу на него цеплять всевозможные мешочки а в данном случае вот этот гак используется для подвески сабли вот для нижней вот этой вот штуки это если я еду верхом вот чтобы сабля нужные сабли не били по боку лошади то есть оно оно у меня висит вот так получается следом за ним на поясе значит ножик столовый, маленький ножик столовый. Вот большой боевой нож. Боевой нож вот, сделан значит, вот, он, вот, он, вот То есть это боевой нож. последняя деталь это кошель для денег. Поверх него ä, подвешен так называемый пояс для пушки. Это прежде всего водунка для патронов. То есть здесь у нас э, вот такая вот деревянная, значит, деревянная типа патронташа, в которую значит, э, вкладываются патроны, если вы, это уже из бумаги, значит здесь порох. Пулинь. Вот сзади подвешена пороховничка, подвешена пороховничка с мерным делением, то есть вот она, она закрывалась. Вот. Сюда насыпался порох, значит, и свертывались из бумаги так называемые патроны, и вот с помощью этого вот мерного деления, то есть я мог насыпать определенные порции пороха. И спереди, конечно, обязательно труска. Значит, сюда шел крупнозернистый гранулированный порох. Значит, здесь находился мелкий тертый порох. Это тот порох, который подсыпался на полочку мушкета. Ну, часто вот Значит, доспехи, так сказать, обмундирование казака могло значит, дополняться еще металлическими наручными карбашами для ведения удобного, успешного ведения фехтовального боя. Естественно, для защиты головы использовалась месюрка. Это значит, такая либо плоская, либо маленькая полусферическая шапочка с кольчужной брамицей. Это доспех, скажем так, тюрско-татарского типа, облегченный. Вот. И использовалась кольчужная. Ну, а так основное, конечно, для казака не Основное было это мушкет. Еще у него могло быть этих мушкетов два, даже три доходило до того, что у каждого казака был джура. Это юный помощник, который носил за него эти мушкеты. Цікаво Ты еще что, працюючи над проектом, у историков появилась возможность развенчать несколько мифов, связанных с казацкой добою. Это были мифы о казачестве. Это как что казак – это представитель э, простого народа, что это это вот э, те, это как бы человек, который всегда болел душой за народ. На самом деле э, это не так. На самом деле э, казачество, особенно реестровое казачество тогда в 17 веке, это была э, была историческая, скажем так, общность, историческая группа людей, которая относилась себя к э, рыцарству, к шляхетству. Это люди, которые занимались, это люди войны. Это люди, которые зарабатывали себе на жизнь, зключить мушкетом мушкетами саблю. Второй міф це міф о так называемых казаках-характерниках. о том были, ну може я не скучає, що були люди способностей, способності. То що були люди, які могли там зглядом лівою п'яткою розгнати армии, допустим, там польську какую-нибудь гусарську кавалерію. конечно, чушь. цей проект є унікальним не тільки для Миколаєва, а й для України, адже його автори торкнулися і загадок минулого, і проблем майбутнього. В проекте наследники намагаются пояснить идеологию исторической реконструкции и перспектив ее розвитку. Почему именно в историческом плане? Потому что помимо активного досуга есть возможность еще покопаться в источниках, покопаться в истории, все это воплотить в жизнь непосредственно. Ну, когда Сергей предложил, это в первую очередь, как для меня было интересно, потому что я непосредственно тоже занимаюсь реконструкцией, правда немножко другое направление, а в то же время интересно тем, что это как бы именно знать историю нашего как бы народа, нашей культуры, просто этим было интересно. Завдяки допомозі меценатів у дослідників з'явилась можливість зробити кілька десятків примірників проекту, які планується безкоштовно передати до музеїв та шкільних бібліотек.